Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Ролот. Друг с глазами цвета льда. Загадка. Некоторые утверждают, что они были всегда. Дружили с нихвами, юкагирами и чуванцами. Как могли, помогали в охоте на морского зверя и рыбной ловле. А когда добычи было много, не задумываясь, тащили ее в чумы и иглы. Просили за это пустяк – сушеную рыбу до внутренности животных. Планета с красивым названием Земля стремительно делала один оборот за другим. Случилось так, что в эти забытые Богом края добрались и купцы, ищущие мягкое золото. То стали помогать и пришельцам. Доставляли местным племенам ружья, порох, патроны и другие промышленные товары. Однажды всемирно известный полярник по фамилии Амундсен посетил русские поселения, раскинувшиеся по берегам далекой реки Колымы. Посмотрел на них. Затем познакомился поближе. Да и молвил примерно следующее. В общении с ними эти русские и чукчи стоят выше всех, кого мне приходилось видеть. А по другую сторону океана творилось нечто неладное. В тех краях отыскали залежи презренного металла, и началась знаменитая золотая лихорадка. А посему на Аляске очень сильно понадобились друзья. Писатель Джек Лондон подробно об этом писал. Почитайте, уверен, понравится. И, как всегда, они пришли на помощь, безропотно переселились на новые неизведанные земли, не делая никаких различий между русскими и американцами, чукчами и алеутами. Шли годы. На 1/6 части земной суши образовалось удивительное государство – Союз Советских Социалистических Республик. Люди, его населяющие, повоевав несколько лет друг с другом, вознамерились составить реестр северных друзей, а затем решили, что они и не нужны вовсе. Ведь у советских людей отныне полным-полно железных помощников. Мотосани, самолеты, автомобили и вездеходы рыбу не едят. Да и вообще. Ладно, так уж и быть. Пусть остаются. Разве что для потехи, для спорта. А меж тем, слава богу, что не у нас, а в Америке, произошло вот что. В студеном январе 1925 года из заваленного снегом по самые крыши городка с удивительным названием Ном поступило по телеграфу страшное сообщение о вспышке смертельной эпидемии дифтерии и отсутствии жизненно важной сыворотки. Море штормило так, что ни один корабль не смел высунуть из гавани даже носа. О доставке ценнейшего груза на самолете не было и речи. Отправили поездом до конечной железнодорожной станции. А дальше как? И на помощь, конечно же, пришли верные друзья. Более 1000 километров, поделив путь на эстафеты, для скорейшей доставки бесконечно нужного людям груза, они день и ночь бежали сквозь метель. Из погибающего Нома к ним навстречу устремились сородичи и чуть не разминулись, не видя и не слыша друг друга в белой мгле, с температурой воздуха чуть ниже 50 градусов и сильнейшим шквалистом ветре. Друзья не железные, не доехали, не довезли, упали измотанные до предела. Спасительная сыворотка застряла всего лишь в 80 милях от умирающего города, но некоторое время спустя место обессиленных и умирающих заняли другие. Об их вожаке позже даже создали знаменитый мультфильм.
Молодой и сильный, он не сбился с пути. Вместе с дружной командой привез сыворотку, спас город. Прошло 5 дней, и страшная эпидемия была полностью побеждена. К чему я это рассказывал? А к тому, что и сейчас, в крайне тяжелых климатических условиях Севера, они всегда приходят на помощь людям, практически ничего не требуя взамен. А теперь, мои дорогие читатели, настал ваш черед. Вы, конечно, уже догадались, но все же скажите, кто они и, самое главное, как их зовут. А подсказка? Так вон она, там, вверху, под названием этой загадки. Текст читала Светлана Малинок. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.